Всем привет, на связи культурного центра Марьина Роща, и сегодня мы будем делать бабу-ягу из пластилина. Для этого нам понадобится пластилин, вот такой замечательный ножичек, пластмассовый, заготовка, которую вы можете скачать по ссылке к этому видео, фломастеры, доска для пластилина. Мы начнем с того, что сделаем руки нашей замечательной волшебницы. Кстати, интересно, что Баба Яга является не только одним из важнейших персонажей русских народных сказок, но и персонажем славянской мифологии. И изначально это была женщина старая, преклонного возраста, которая охраняла врата между двумя мирами, мирами людей и миром мертвых. Поэтому она и называется Баба Яга костяная нога. Но это такая маленькая вещь. Мы берем с вами пластилин, хорошенько его разминаем. Хорошенько его разминаем. Кладем на ту часть, которую мы хотим заклеить. Так, в данном случае это рука. Можно делать и пальцами при желании, если у вас есть такая возможность, такое хотение. Так. Кстати, нашу Бабу-Ягу мы распечатали на картонке. Так. Теперь придаем форму тому, что мы сделали, и убираем излишки. Отлично. Теперь берем наш замечательный ножичек и по контуру, который у нас есть, дорисовываем нашу замечательную руку. Так, здесь нам нужно еще чуть-чуть. Отлично. Дальше мы берем бирюзовый цвет. Хотя нет, начнем сначала с юбочки нашей Бабы Яги. Она у нас будет зеленого цвета. Тоже хорошенечко разминаем. И распределяем по ее юбочке.
неровности мы можем сгладить ножичком. Наш ножик нас спасет во все времена и во все события. Так, дальше мы аккуратненько прорисовываем то, что у нас получилось, и опять же сглаживаем. То есть это должно быть хорошо прорисовано, но при этом достаточно однородно. Вот так. Дальше мы берем бирюзовый цвет, о котором я уже говорила. И распределяем его по нашему замечательному фартуку. Дальше мы возьмем и сделаем нашей бабушке замечательный красный, что платок. И по старой же технике размазываем его. Тщательно все промазываем. Так, отлично. Теперь мы берем оранжевый и сделаем нагрудник нашей бабушки. Кстати, из красного мы сделаем тоже повязку. Это странно, обычно красная повязка у нас у пионеров, а у нас красная повязка будет у бабушки. Ну, будем считать, что она у нас модная, и ее повязка под цвет платка. Промазываем хорошенечко. Просыпать. Кстати, это очень хорошо успокаивает и для взрослых, и для детей, потому что у детей, как я сказала, развивает мелкую моторику, а у взрослых массирует точки, которые отвечают за успокоение и концентрацию внимания. Поэтому я могу сказать, что это очень полезное занятие для детей и для взрослых. Дальше мы берем, разминаем.
нашей бабушки и предплечье. Отлично. Так, вот здесь у нас. Угу. Все должно выглядеть равномерно. Так, здесь мы дорисовываем ей изгиб, чтобы не забыть. Дальше обрабатываем все. Здесь мы тоже хорошенечко проходим. Здесь. Лицо мы трогать не будем, лицо мы докрасим фломастерами. То же самое мы можем взять черный пластилин и сделать нашей бабушке обувь. На самом деле наша бабушка героиня русских народных сказок, и русский народ обычно ходил в лаптях, и, скорее всего, здесь изображены лапти. Но так как коричневый пластилин у нас закончился, мы решили сделать черную обувь нашей бабушки, нашей замечательной бабули. Так, прекрасно. А теперь мы берем наш замечательный ножик и начинаем приводить в порядок ее форму. Так, обводим раз. Вот здесь добавляем излишки. Вводим 2. Так, дальше делаем более четкой границы юбки. Угу. Дальше решаем вопрос . Так, и, естественно, мы можем дорисовать вот эту часть, чтобы было видно, что это наша рука. Вот так, чтобы было видно, что это составное целое. Вот так. Наша бабушка готова. Ну а теперь при желании мы можем ей нарисовать волосы. Но она у нас старенькая, поэтому волосы, по идее, у нее седые. Но я их нарисую фиолетовыми. Раз у нас уже бабушка неординарная, то пусть их волосы у нее будут фиолетовые. К примеру. Вы можете сделать волосы любого цвета, какого захотите, но, по идее, они должны быть серыми. Дальше брови. И лицо. Но, по идее, лицо у нас должно быть желтого цвета, но я оставлю его таким, какое оно есть, а вы поступите по вашему усмотрению. Итак, до встречи. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пока-пока.